Здравствуйте, друзья! Наша девочка Айса с демодекозом, хочу заметить, он не заразен. Уже есть хорошая динамика к выздоровлению, у нее заметные улучшения, уже нет страшных корок и крови на коже. Конечно, до полного выздоровления еще далеко, но приятно видеть ее повеселевшей, машущей хвостиком, благодарный ребенок. С удовольствием ела свежее мясо, которое принесли ей в клинику. Ей так оно необходимо. Готовим ее в дорогу. Нам очень нужна помощь для этой девчушки. Нужна помощь на дорогу. Нужно в ближайшее время есть возможность ее вывести. Пожалуйста, я очень вас прошу, не бросайте нас на полпути с этой девчушкой. Возможно, собаки чувствуют угрозу жизни. Не знаю, но вчера в ППЖ было много драк. Много собак разорвали. Некоторых успели вытащить. Среди зоозащитников прошла информация, что готовится к массовому уничтожению якобы бруцеллезных собак. Нервы и у людей были на пределе. Состояние беспомощности и гнева. Мы требуем остановить это безумие. Требуем провести исследование не в частной лавочке, что они делали на протяжении всего года на предмет бруцеллеза, а в серьезном государственном учреждении. Требуем уважения к жизни. Бог дал им жизнь, а не люди. Вчера собаки в ППЖ были неадекватными особенно. Порвано много. Причина непонятна. Можно лишь догадываться. Все порванное. Все. Ой. Ой, мама. Ой. Ой, больно, моя маленькая. Я давала себе слово не брать больше, уже хватит. Но скажите, вот вы бы смогли пройти мимо окровавленных, их тоскливых глаз, мимо их боли? Можете осуждать, но я кричала в телефон, чтобы везли быстрее в клинику истекающих кровью 3 собак. Успеем, не успеем спасти, ведь они еле стоят на ногах, и никого нет до них дела. Что мы можем сделать для них, кроме как сказать «жалко собачку» и пройти мимо? $22 800 побрался. С ППЖ забрали. Там подрали ее. У нее, оказывается, не только ухо. Вот у нее еще рана. Вот у нее еще рана. Ой, ее погрызли-то бедненькую. Вообще хорошо. Но мы же люди. Они смотрят на нас и уже ничего не просят. Они просто тихо будут умирать. А мы только скажем «жалко». Да не жалко, а действовать надо. Спасать их надо. Ситуация очень напряженная. Ветклиники, операции, передержки, а главное – поиск пассажиров для тех, кому врачи разрешат перелет. Не все раненые могут выдержать длинный перелет. Вот 2 друга. Они держались в вольере вместе, рядом. Рыжик отчаянно просился к человеку, тянул свою мордашку. Посмотрите в его глаза. Но в тот день его никто не забрал, а я узнала о нем только вечером. Попросила забрать, но его не нашли.
Прошло 2 дня. Рыжик уже порван. Хаски друг утешал, облизывал раны Рыжику, закрывал телом от злых сородичей. Какие нервы надо иметь, чтобы видеть эту картину? Как оставить их там? Как пройти мимо? Хаске повезло, он остался цел. Его забрали и увезли на передержку. Передержек там катастрофически нет. Все силы сейчас брошены на поиск пассажиров и поиск денег. Все нужно оплачивать. Боится, конечно, боится. Позвоночник. Позвоночник, где? Ребра. Тазовые кости. Все торчит. Все торчит. Я готова уже встать у метро с протянутой рукой. Как много тех, кто в нас нуждается, как много тех, которым мы нужны, как надо многих спасти или пройти мимо. Пожалуйста, давайте их спасать. Но ведь они еще живые. Я очень прошу вашей помощи. У меня просто нет слов.